ничем не отличающийся от английского, французского, русского, украинского, ну, какой язык не возьмите. Это язык, специально созданный и приспособленный для описания строго определенных событий. Не пользуясь терминами этого языка, такие события просто нельзя описать. Вот возвращаемся к тому, что я много-много раз говорил. Учитесь говорить. Если вы верно формулируете мысль, то это хороший задаток того, что разберетесь, поймете и так далее. Если вы не умеете мысль сформулировать, ни в чем и никогда не разберетесь. У вас иллюзия понимания будет, но только иллюзия. Вам будет казаться, что я это все понял. Да? Можно ли заговорить на английском, если не знаешь ни одного английского слова? Нет. Нет. Поэтому какая будет первая задачка при нашем ознакомлении с генетикой? Изучить все как. Ровно так же, как и при знакомстве с любым языком, словарик. Выучить словарик. Выучить значение целого набора терминов. Надо сказать, что большую часть из них мы с вами уже так или иначе разбирали. Но вот теперь, начиная с этого занятия, я буду проводить такую работу, которая, опять же, у вас на языковых предметах часто проводится. Словарные диктанты. И именно так. Диктую набор терминов, набор слов, вы должны давать определения. Такое-то слово, такое-то слово, такое-то слово. По памяти. Да. И вот здесь, конечно, по памяти. Без тетради, без всякого. По одной простой причине. В этом разделе мы с вами будем очень много решать задачи. А это что значит? Это значит, вы должны уметь пользоваться этими словами для создания конструкции внутри головы. А если вы за каждым словом владетель ставите, удастся ли вам когда-нибудь решить хоть одну задачу? Нет, ничего не удастся. Так что, пожалуйста, всю генетическую терминологию выучить, знать как следует и пользоваться, соответственно, ею для решения задач. Вот сейчас я вам скажу одну фразу на генетическом языке, к концу занятия вы совершенно запросто объясните, что она значит. Можно пугать людей на улице или своих родителей, если они не биологи. Фраза следующая. Рецессивный аллель только тогда действует на фенотип, когда генотип гомозиготен. Нормальный человек ничего, кроме служебных слов, в этой фразе не поймет. К концу занятия вы увидите, что да, действительно, рецессивный аллель действует на фенотип когда? А только тогда, когда генотип гомозиготен. А в иных условиях он не может подействовать. Так вот, теперь поняли, что основа генетики – это знание и понимание терминологии. Без этого вас ничего и никогда в этой науке не будет. Итак, первое основное понятие, которое мы с вами уже неоднократно обсуждали – ген. Ну и кто может дать определение гена, никуда не заглядывая? Итак, что в биологии называется геном? Так, только 2 человека на класс, сколько раз говорили? 3. Все, не бойтесь, попробуйте сами придумать. Мы же маловато, но больше пробуйте. Ген – это ДНК, описывающий строение одного клетки. Отлично. Нормальное определение. Только если в цитологии, в науке о клетке, самое главное было в определении гена – это то, на чем он записан. Потому что ген – это кусок ДНК. А генетика? Вы с компьютером немножко работаете? Понимаете, что в любом компьютерном деле надо строго различать 2 разные вещи. Железо и софт. Что назовет железом компьютер? Ящик. Не только ящик. Железо – это любые детальки, которые входят в сборку данной машины. Физически. Да. Что такое софт? Софт – это Программное обеспечение. Это понятно? Так вот, скажите, пожалуйста, ДНК по отношению к живым организмам – это железо или софт? Конечно, железо. Это материал, на котором записана программа.
Это понятно? А ген – это софт. А ген – это информация, необходимая для построения. Если это информация, то это железо или софт? Конечно, софт. Ген – это программа. Да, она записана на ДНК, конечно, но это программа, необходимая для построения единичного белка. Идея понятна? Хорошо. Это ген – это часть генетической информации, в скобках записанная на ДНК, необходимая для построения белка определенного типа. Хорошо, следующий вопрос. Я взял с компьютера, снял крышку, взял хороший микроскоп и залез в компьютер с микроскопом. Вопрос, я программу увижу? Нет. Так, интересно, а ее что там нет? Есть. Нет, она там есть. Но надо его увидеть. Не понял, что микроскоп слабоват, но я взял более сильный микроскоп. Она зашифрована в виде единиц. Я эту шифру вижу? Нет. Нет. Пускай она даже расшифрованная будет, я ее увижу? Нет. Нет. Ребята, информацию глазами увидеть нельзя. Информация нематериальна. Ребята, вот сейчас я сделаю 3 разных действия. Вот я сделал первое действие. Теперь я делаю второе действие. Теперь я делаю третье действие. Мама. Показываю мое первое действие. С материальной точки зрения, что-нибудь общее между этими 3 действиями есть или Да. нет? Что? Информация. Это одно слово. Информация. Стоп. Слово это не материя. Нет ничего, одно на бумаге. В этом случае материей, то есть носителем, являются бумага и паста шариковой ручки. Согласны? В этом случае носителем является мел и доска. В третьем случае носителем являются звуковые волны. С физической точки зрения это 3 сходных объекта или просто совершенно разные? Вопрос, что объединяет эти 3 Информация. Смысл. Понимаете? Смысл сам по себе является материальным объектом? Нет. Но смысл сами по себе в чистом виде не существует. Смысл всегда нуждается в носителе. Вот носитель всегда материальный. Понятно, что к такому взгляду привыкать, в общем-то, не так и просто. Но, тем не менее, он здесь совершенно необходим. Геном разобрались. Информационный ген глазами увидеть нельзя, не потому что он маленький, а потому что это программа. Что можно увидеть глазами при хорошем постановке исследования? Последовательность нуклеотидов. Вот это можно? И, зная закономерности шифрования, можно восстановить примерно или иногда точно, какой, собственно, белок записан. Увидели информацию. Вы увидели структуру носителя. Хорошо. Вот это ген. Второе важнейшее понятие, которое вы можете и не знать, и, скорее всего, не знаете. Фен. Да, понятно. Внешний признак. Фен – это внешне наблюдаемый признак, являющийся результатом работы данного гена. Фен – это внешне наблюдаемый признак, являющийся результатом работы гена. То есть программа ваша сработала, привела к какому-то результату, а вот этот результат наблюдать можно, саму программу наблюдать нельзя. Так, немножко потренируемся. скажите, пожалуйста, карие глаза – это ген или фен? Фен. Так, существует некоторая генетическая программа, где зашифрованы белки, строящие определенный фермент, а этот фермент создает коричневый краситель, который откладывается в клетках радужки, и мы видим карие глаза у человека. Хорошо. Высокий рост – это фен или ген? Конечно, фен. Это то, что можно наблюдать. Так? Есть определенный ген, который кодирует высокую концентрацию гормона роста.
сигнального вещества, которое будет вызывать удлинение костей скелета. Ну а размер организма будет подтягиваться под растущий скелет. То есть программа это одно, проявление результата это другое. Пара еще чуть более хитрых вопросов. А кислотность желудочного сока это фен или ген? Фен. Это ген или фен? Фен. Конечно, фен. Конечно, фен. Это результат срабатывания. Вот когда говорят внешне наблюдаемый, это не значит, что это признак на поверхности тела. Это значит, что он доступен внешнему наблюдению. Хорошо, человек взял, проглотил зонд для взятия пробы желудочного сока. Можно порцию этого сока получить? Да. Ее можно исследовать? Можно. Можно видеть, можно исследовать, все, точка, это фен. А ген? Ген – это кусок программы, который кодирует особенности работы желудочных желез, которые, собственно, будут создавать раствор. Соленую кислоту, определяющую кислотный желудочный сок. Группа крови – это ген или фен? Фен, конечно. Конечно, фен. Фен реализуемый, кстати, не одним геном, а там целым набором. Там хитрые соотношения. И теперь два термина важно, как следует их понимать. Ну, давайте подумаем, сколько всего генов в каждой клетке человека записано. Если не брать копии, вот единичный набор генов, сколько там разных программ? 3000. Не 3000. 20 с лишним тысяч. 23 тысячи. Вот это другое дело. Вот как этот полный набор генетической информации называется? Геном. Геном. Это полная система всех генов данного организма. Все гены. Так? Хорошо. А теперь можно ли в каком-нибудь опыте, который вы проводите в лаборатории, исследовать работу, подчеркиваю, работу, сразу всего генома целиком? Нельзя. Абсолютно много. Поэтому работают всегда совершенно конкретным куском программы. С одним геном, иногда с двумя или тремя генами. Ну, в сложных случаях там используют чуть более широкие компании. Но это всегда очень небольшой кусочек генома. Как будет называться та часть генетической программы, которая исследуется в данном опыте? Генотип. Следующее понятие производное гена. Генотип. Это набор генов, изучаемый в данном опыте. Вот я провел некоторые эксперименты, получил некоторые результаты. Скажите, пожалуйста, будет ли ученый стараться описать абсолютно все внешние признаки живого существа, которое получил в результате? Просто абсолютно все фены. Конечно, нет. Конечно, нет. А только какие фены он будет описывать? Которые Являются результатами работы вот этих генов. Фенотип. Набор внешних признаков, в скобках фенов, изучаемых в данном опыте. Теперь поехали дальше. Дальше будут термины, которые мы с вами уже разбирали, причем относительно недавно. Напоминаю, что ДНК у любого нормального организма клетки сворачиваются в упаковку, которая, как будет называться? Как называется упаковка, в которую сворачивается ДНК? Не просто в растворе болтаются. Хромосома. Хромосома. Как называются организмы с одиночным набором хромосом? Когда ни одна хромосома не отдублирована. Гаплоидная. Как обозначается такой набор? 1N. Итак, гаплоидные организмы. Организмы, имеющие 1N. Это ГАП-1N организмы, имеют единичный набор хромосом. То есть никакие программы не сдублированы. Единичный набор хромосом. То есть никакие программы не сдублированы, не откопированы.
Для каждого гена единственная запись. Хорошо, диплоидная. Сколько вариантов программ для каждого гена имеет? Два. Каждая хромосома имеет своего дубля. Но это не полный дубль, это дубль по генам. А по аллелям это дубль или нет? Нет. А по аллелям нет, не дубль. Итак, диплоидный организм, удвоенный набор хромосом. То есть каждый ген оказывается записан сколько раз? Два раза. Диплоидный организм имеет удвоенный набор хромосом. То есть каждый ген записан два раза. Но разными аллелями. Подождите, не обязательно. Ну, иногда, как правило. Так вот, сейчас мы к этому подойдем, дальше плаваем. У диплоидного организма откуда взялись два разных варианта записи гена? Почему их два? Почему у диплоидного организма не одна единственная копия, то есть не один единственный вариант каждого гена, а откуда взялись два разных варианта? Есть диплоидный организм. От папы и от мамы. Один от папы, второй от мамы. Как будут называться вот эти два разные варианта одного и того же гена? Как они называются? Аллеля. Итак, следующий важнейший термин. Аллель. Вариант гена диплоидного организма одного из родителей. Помните наш пример, когда я выписывал столбиком слова и просил вас сказать, сколько признаков записано на доске? Там было 9. Там было 9 слов. 8. Или 8. Хорошо. При этом там было только 3 признака. Просто некоторый признак был записан в нескольких вариантах. Называется, допустим, форма носа. Есть обязательно в геноме у папы. А как же папа обходится без него? Значит, конечно, в геноме у мамы он есть обязательно? Есть. А вот варианты обязательно будут совпадающие? Нет, не обязательно. Следующая важнейшая пара понятий. Может ли быть такой случай, что от папы и от мамы пришел одинаковый вариант аллеля? Да. То есть папа курнулся и мама курнулся. И они загрузили эти программы в свои компьютеры. Вот такой вариант будет называться гомозигота. Или гомозиготный ген. Гомозиготный признак. Это вариант гена, несущий два одинаковых аллеля, когда папин аллель не отличается от маминого. А теперь, обязательно ли все признаки у вас, да и у всех живых существ, гомозиготны? Нет, далеко не обязательно. Может быть, папа горбоносый, а мама курносая. И в этом случае у детеныша встретятся две разные программы. В одном гене будут два разных аллеля. Вот такой вариант называется гетерозигота. Гетерозигота. Это вариант гена, включающий два разных аллеля. Гетерозиготный ген. Вариант гена, включающий два разных аллеля. И вот теперь давайте посмотрим, какая возникнет проблемка. На примере, тут, ребята, учтите, что в реальности этот пример имеет значительно, во много раз более сложную природу. Я специально многократно упрощаю. Берем случай с цветом глаз у детей. Допустим, папа кореглазый, и все его предки кореглазые. Абсолютно все предки на 100 поколений назад, если посмотреть, они все кореглазые. А это значит, в папином теле программа синтеза какого красителя для глаз есть. Ведь программу он получил от своих родителей. А они все их предки были кореглазыми. То есть у самого папы и от мамы, от своей мамы, от своего папы он получил программу, как строить коричневым краску в глазах.
Так? А мама голубоглазая. Причем про нее известно, что все ее предки, опять же, на 100 поколений назад, обоим времен, они все были только голубоглазые. А это значит, у мамы оба варианта программы, она же диплоидная, естественно, там записан синтез какой краски? Голубой. Славно. Теперь папа, создавая половые клетки, отдает в них ген называется окраска глаза, отдает такой вариант. Карие глаза, отлично. Папа отдал программу строения карие глаз. Мама какой вариант отдает? Голубые глаза, у нее другой программы. Голубые глаза. Встречаются половые клетки. Понятно, что есть кроме этих программ еще 23 тысячи других программ. Но в данном случае мы на них просто не обращаем внимания. Мы разбираемся с тем, как наследуется окраска глаза. Отлично. У детеныша образовалась зигота делится, из нее будет расти организм. В гене окраска глаз два одинаковых аллеля или два разных? Один глаз другого. Черт, два. Желтый. Дело в том, что если построить белки по этим программам, то окажется, что вот этот белок, он просто строит краску примерно в 12 тысяч раз быстрее, чем вот это. Вопрос, какого цвета глаза у детеныша? Карие. Значит ли это, что голубой краски совсем нет? Нет. А почему карие? Потому что они более доминантны. Ребят, попробуйте взять две разные краски. Ярко-голубую и ярко-коричневую. И накапать в один стакан 12 тысяч капель ярко-коричневой и одну каплю ярко-голубого. И как следует перемешать. Какого цвета краску вы получите? Ага, голубой. Там голубой хотя бы чуть-чуть будет просматриваться? Нет. А если очень сильно концентрированный голубой, Нет, мы берем одинаковую концентрацию. Берем одинаковую. В результате оказалось, что обе программы сразу построили внешне наблюдаемый признак, или при его строительстве наблюдается результат работы только одной программы, а вторая замаскировалась. Вот в этом случае. Результат работы одной программы наблюдается, а второй признак, вторая программа, оказывается замаскированной. А могут быть... Как на генетическом языке это дело назвать? Это назвать лучше. В этом случае, в случае гетерозигота, так бывает только у гетерозигота, когда две разные программы, один аллель строит свой фен, а второй не строит. А если они будут с одинаковой скоростью? Подождите, это частный случай редко бывает. Потом разберем. Ну, или очень... Полное совпадение производительности, или даже близкое совпадение производительности, встречается в природе редко. Какой случай при этом будет наблюдаться, потом с вами разберем. В общем встречается, а в природе вообще все встречается. Поэтому в биологии не бывает законов, из которых бы не было исключений. Законы, из которых не бывает исключений, только в математике. Потому что объект в математике виртуален. Мы сами создали объект по своим правилам. Поэтому никакого исключения, раз правило нами создано, то никакого исключения из него быть не может. А окружающий мир не мы с вами создали, мы его исследуем. И он всегда сложнее, чем наше представление о нем. Следующее определение. Аллель, строящий свой аллель мужского рода, кстати, слово. Аллель он. Аллель, строящий свой фен в гетерозиготе, доминантный аллель. Или доминанта. Доминантный аллель или доминанта. Аллель, не строящий свой фен в гетерозиготе, то есть никак внешне не проявляется он. Называется как? Рецессивы.
рецессивный аллель, не строящий свой фен в гетерозиготе, то есть никак внешне не проявляемый, называется рецессивный аллель. Или Слава Привалеева. Нет. Ребята, давайте мы никаких исключений пока не берем. А как называется? Рецессивная аллель. Разбираемся сначала с общим правилом, потом смотрим, какие исключения, какие варианты. В генетике, так же как и в математике, в физике и в химии, есть своя формальная запись условий. Если речь идет про исследование одного гена, то есть одного признака, как здесь все обозначается? Если у нас исследуется один признак, один ген, то в записи он обозначается первой буквой латинского алфавита. А. При этом доминантная аллель гена обозначается буквой А большое, а рецессивная А малая. Это, если вы видите запись А большое, это доминантная аллель данного гена. Если А малая, это рецессивный аллель данного гена. А если мы рассматриваем, изучаем работу сразу парочек генов, для того, чтобы назначить их не путать. Именно так. Если мы смотрим работу двух генов, то во втором гене доминантная аллель будет обозначена B большое, рецессивная аллель, B малая. Если три гена сразу. То есть, С большое, С а малое. если мы до Z дошли, то нам еще нужен ген. Вот. Весь алфавит использовали? Да. Ребят, такого сорта работы, начиная с 5-го гена, вручную вы не сделаете. Все старшие программы рассчитываются только на компьютере. А для компьютера обозначение каждого гена и каждого аллеля вводится по другой. Там запись просто другая, чем при ручном обсчете. Поэтому латинского алфавита Бога хватает для обозначения всех разумных задач по генетике. А теперь очень важное понятие, следующее добавление в словарь. Помните, когда мы разбирались с рецессивным и доминантным признаком, я говорил, папа кореглазый и все предки его кореглазы. Мама голубоглаза и все предки ее голубоглазы. Так вот, в науке есть такие понятия, которые, кстати, слышали. Вы про чистопородных животных слышали? Допустим, чистопородная русская псовая борзая. Да? Или чистопородная русская голубая кошка. Животные говорят про чистоту породы, а для растений, как говорят? Чистосортная. Да? Чистосортная анютиноглазка. Чистосортная яблоко Антоновка. А как определить, что чисто? Вот. Сейчас об этом речь пойдет. В общем случае в биологии используется термин чистая линия. От чего эта линия чиста? От всяких случайных программ. У всех носителей этой группы только строго определенные генетические программы по исследованию нами признаков. Определение чистой линии. Группа живых существ из поколения в поколение, передающая группу живых существ из поколения в поколение, передающая данный вариант генотипа без изменений. Сколько поколений не прошло, а никаких изменений нет. Все они будут живые, так же выбирают сначала. Ради Бога, но когда-то живший и теперь уже умерший, у него был такой же вариант генотипа, как у его потомка, который обитает сейчас. Вся такая группа будет называться чистая линия по данному генотипу. Бывают ли живые существа, образующие чистую линию по всему геному? Совершенно невозможно. Невозможно хотя бы из-за какого события? Ну, из-за мутации. Это во-первых, во-вторых, из-за иммиграции и эмиграции.
Взяли, приехали из-за бугра, братья варенье. Ура, давайте дружить. Что они с собой притащили? Новые варианты аллеи. В результате через несколько поколений у вас осталась чистая линия в этой группе. Нет. Нет. Новые аллейные замесы, это уж никакая не чистая линия, там уж самые разные варианты расклада возможны. Если там были кореглазы и приехали кореглазы, то да. Если там была чистая линия и приехала чистая линия, тогда ничего не произойдет. Ребят, запомните одну простую вещь. Если я вижу какое-то существо, я просто вот его вижу, да, наблюдаю его признаки, на самом деле я про него с генетической точки зрения почти ничего сказать не могу. Генетик может работать в одном единственном случае, когда есть несколько поколений. Когда мне либо известно о предках этого существа, либо я вижу его детей. Так? То есть я вижу, как признак передан из поколения в поколение. Только в этом случае можно делать вывод. Потому что сам факт того, что приехали кореглазы, ничего не значит. Важно, какие у них предки были. Теперь попробуйте прикинуть. Вот я вам точно говорю, что, допустим, эти верблюды, там группа верблюдов, являются чистой линией по двугорбости. А ну-ка, с точки зрения генетической записи, что это значит? Количество горбов – это тот ген, который мы исследуем. Мы исследуем только один. Попробуйте сделать запись генотипа двугорбых верблюдов из чистой линии. Как будет выглядеть? Запишите, пожалуйста, генотип двугорбого верблюда из чистой линии. Генотип записывается какими значками? Мы сколько генов смотрим сейчас? Один ген. Значит, какой буквой записывается ген? Буквой А. Мы знаем, что это чистая линия двугорбых верблюдов. Как сделать запись? Один раз. То есть у вас верблюд – это его сперматозоид. Это двугорбый сперматозоид на ногах, который так гуляет по пустыне. Ага, значит. Но это в том случае, если аллель двугорбость доминантный. А можем ли, имеем ли мы право сделать такой вывод по данному верблюду? Нет. Не имеем права. Вот если его предки были одногорбые, либо, тогда да. да, либо вот так. В любом случае, любой участник чистой линии по данному признаку, назовите его, он кто? Как называется такое состояние? Два одинаковых аллеля. Он Гомозигота по данному признаку. Продолжение определения чистой линии. Все особи, принадлежащие к чистой линии, гомозиготны